Девушка пела в церковном хоре. О всех уставших в чужом краю. О всех кораблях, ушедших в море. О всех забывших радость свою. И пел ее голос, летящий в купол. И свет сиял на белом плече. И каждый из мрака смотрел и слушал, как белое платье пело в луче. И всем казалось, что радость будет, что в тихой заводе все корабли, что на чужбине уставшие люди счастливую жизнь семьи обрели. И голос ее был сладок, и луч был тонок, и только высоко у царских врат, причастный тайнам, плакал ребенок о том, что никто не придет назад.